крышки, вымерять зазор, выбирать, какой нужен стаканчик для того, чтобы убрать зазоры, выставить необходимые под размер клапана. Теперь вставляем его внутрь, и он у нас, сейчас фокусирую, он у нас вот легко проходит, чуть болтается. Вот таблица по выпуску, по впуску. Но получилось так, значит, один клапан впускной пережат, его надо отпускать. Всем привет, друзья! Новая работа Ford Focus 2, 2000, по-моему, 8 год. Значит, проблема здесь заключается в следующем. Сильно стучат клапана, плюс замена ремня ГРМ, плюс замена маслосъемных колпачков, сальников клапанов. И будем, значит, промывать еще форсунки, смотреть, в каком состоянии. Ну, то есть такая комплексная работа по мотору будет. Все покажу, расскажу. Смотрите. Сейчас покажу пример, как работает мотор, что вообще с ним происходит. Работает очень громко. Ну вот, завел сейчас мотор. По расходу показывает 1,1. Ну, вот так вот громко работает мотор, сильно стучат клапана. Будем разбирать, промерять, все смотреть, делать. В общем, в целом, значит, подразобрал мотор для последующей промерки зазор клапанов. Сейчас покажу, что конкретно буду делать. Ну, значит, вот у нас снята клапанная крышка. В данный момент можно промерить левую часть, выпуск первого цилиндра. Посмотрим сейчас, что у нас там делается. Значит, номинал у нас идет на выпуск 35 плюс-минус 3 десятки, на впуске 25 плюс-минус также 3. Соответственно, берем 0,35. Кулачок смотрит вверх. Вставляем. Не вставляется. Нет, вот этот встал. Заходит туго. Соответственно, проблем с ним нет. Температура двигателя сейчас 20 градусов. Как раз для промерки то, что надо. Значит, левый кулачок, вот этот, у нас чуть поджат. Возьмем следующий размер, 30-ку. Вставляем. Встает очень туго. То есть, в принципе, сейчас попробуем еще вставить туда 25. И посмотреть, что у нас будет. 25 залетает легко. Значит, у нас вставляется, не вставляется 35, вставляется 30. То есть, в принципе, зазор у нас нормальный. Следующие, сейчас буду промерять все, ну, крутить вал, естественно, для того, чтобы кулачки все смотрели вверх. И проверять, каждый записывать по показаниям. Это делается для того, чтобы, если есть
расхождение, то, соответственно, каждый регулировочный стаканчик, он пронумерован. Пронумерован он по-моему, по сотым есть. Вот, ну, позже покажу, что это значит. Поэтому сейчас все промерю и покажу дальше. Так, ребят, значит, смотрите, что покажу. Промерил клапана. Покажу сейчас техническую документацию по мотору. Значит, вот у нас впуск идет 0,20 плюс-минус 0,03. Выпуск идет 0,34 плюс-минус 0,03. Искровой зазор по свечам идет 1,2 миллиметра. А теперь пойдемте смотреть, что у нас будет по факту. Значит, по выпуску у нас первый 28, второй 30, 35, третий 40, четвертый 30, 30. Короче говоря, пределы какие-то получается слишком большой зазор, где-то слишком маленький. Теперь по впуску. Самое интересное. По впуску, значит, первый кулачок у нас первого клапана 0,9 должен быть 20. Соответственно, первый у нас не дозакрывается клапан. Это говорит о том, что будет у нас идти давление во впуск. Здесь на этом моторе как раз таки есть проблема по датчику в коллекторе давления, и оно завышено. Человек уже менял клапан, точнее сам датчик давления. Не помогло. Вот, судя по зазору, получается, первый клапан у нас пережат, то есть температурное расширение, клапан у нас приоткрыт. Ну и по остальным, в принципе, такая вот борода. И еще, значит, снял свечи. По свечам у нас второй цилиндр имеет очень серьезное пробитие, вот видно. И четвертый цилиндр, четвертая свеча тоже имеет пробитие по проводам. Сейчас замерю зазор, правильно ли подобраны еще у нас свечи. 1,2 миллиметра должен быть зазор. Сейчас, секунду. Так, ну, зазор на свечах у нас 1,2, все как положено, но свечи у нас идут под замену, провода у нас идут под замену. Сейчас буду делать, значит, снятие ремня. По ремню есть небольшое отклонение по растяжению. Одна планка стоит с одной стороны, со второй стороны не доходит чуть-чуть. Вот, соответственно, есть разбег по фазам небольшой, так скажем. Вот, но сейчас буду снимать дальше ГРМ, буду снимать распредвалы, смотреть по регулировкам, какие стоят стаканчики, вымерять зазор, выбирать, какой нужен стаканчик для того, чтобы убрать зазоры, выставить необходимые. Ну и соответственно, еще, ну, менять маслосъемные колпачки. Так что продолжаю работу. Значит, смотрите, сейчас снял кожух ремня ГРМ. Обратите внимание на то, что здесь стоят метки. Кто-то снимал ГРМ и, соответственно, менял его по меткам. Это неправильно, так как здесь фиксация идет внизу, стопорится фиксатором
коленчатый вал, сверху распредвал. И для затяжки, для того, чтобы все это затянуть, болт коленчатого вала с нужным моментом, устанавливается вместо стартера вот такое приспособление, которое фиксирует маховик. Соответственно, вся нагрузка идет на этот фиксатор, а не на болт, который по сути просто метка. Вот такие маленькие моментики говорят о том, что сюда кто-то залезал, не совсем зная, что и как это делается. Поэтому что, разбираю дальше. Так, ребят, ну смотрите, в общем, сделал расчет по клапанам. Сейчас покажу, что у меня получилось. Ну, значит, вот таблица по выпуску, по впуску. Ну, получилось так. Значит, один клапан впускной пережат, его надо отпускать. Соответственно, стаканчик 3,075 по размеру нужно ставить на десятку меньше. Соответственно, будет 3,065. По впуску все, получается, стаканчики, ну, грубо говоря, вот эти большие зазоры 30, где-то большие, где-то маленькие. В общем целом, не буду тут долго какие-то надо ставить чуть меньше, какие-то чуть больше. Вот, поэтому сейчас будем решать, что делать. Но один на впуске обязательно под замену, другие, ну, если человек хочет, чтобы они тарахтели, то, в принципе, можно ничего не делать. Вот. Но по-хорошему, конечно, все это регулируется. По сути дела, из 8 клапанов, 8 клапанов 8 надо регулировать. Вот такая история. Ну, в принципе, по остальному все пока без изменений. Сейчас жду ответа от хозяина и будем принимать решение. Значит, маслосъемные колпачки вот у нас. Взял сверло, размер под размер клапана. Теперь вставляем его внутрь, и он у нас, сейчас фокусирую, он у нас вот легко проходит, чуть болтается. Берем новый маслосъемный. И он туда даже не входит, упирается. Ой, не фокусируется. Вот во внутреннюю кромку. Соответственно, маслосъемный колпачок уже масло отражать не может. Маслосъемные колпачки отличаются впуск и выпуск. Выпускные коричневые в основном идут, впускные зеленого цвета. И, значит, что у нас касаемо регулировки клапанов. Значит, смотрите, ситуация такая. Если посмотреть по схеме, какие идут размеры на стаканчики регулировочные, то получается, что размер идет, там, допустим, 3,075 один стоит, следующий размер идет 3,05, 3,025 и так далее. То есть нету выбора там 3,095, 3,090, 3,085 и там в меньшую или большую сторону по 5 получается соток. Таких размеров нету. Получается, что из-за того, что вырабатывается сам стаканчик, вырабатывается посадка под клапан, соответственно, клапан поднимается чуть выше, и все это приводит к тому, что зазор уходит.
для того, чтобы отрегулировать, по сути дела, клапана здесь, это надо снимать головку блока, перевтуливать, по крайней мере, те, которые в просадке, и после этого уже брать новые не маслосъемные, а брать новые стаканчики и, соответственно, уже измерять все зазоры и выставлять их. Вот. По-другому здесь сделать не получится. Можно, вот сейчас я попробую, потому что один клапан все-таки пережат, и, соответственно, в момент работы, получается, при нагреве он расширяется, и клапан может быть приоткрыт из-за этого. Вот. Здесь я сейчас пока еще думаю, скорее всего, буду вручную выбирать там эти 10-12 соток, пока не знаю каким образом, и клапаном или стаканчиком что-то придется шлифовать, для того, чтобы сделать, по крайней мере, рабочий зазор. Другие клапана, которые в плюсе, их трогать мы не будем. Каждый колпачок, ну вот этот регулировочный стаканчик, стоит в районе 1600 рублей. Вот, и их еще в наличии нету, а БУ брать смысла нет, потому что они все будут такие же. Вот, так что вот так вот получается. Сейчас буду менять остальные там маслосъемные и, в принципе, решать с клапаном и собирать мотор. Так что сейчас покажу, как меняются маслосъемные еще. Ну, значит так, ребят, смотрите, поменял, ну, часть маслосъемных колпачков. Сейчас покажу, что с ними, и маленький процесс замены. Ну, все, в принципе, маслосъемные, значит, поменены. Осталось разобраться с клапаном и, в принципе, все собрать. Как решать буду, пока не знаю. Буду думать, но если что-то придумаю, естественно, покажу. Так что продолжение следует. Так, ребят, ну что, упорство вознаграждается. В общем, в целом получилось вывести клапан в заводское значение, так как положено. Смотрите, как я это сделал. Значит, ну вот в данный момент первый клапан, который был просажен, 20-ка, зазор четенько влезает. Значит, что делал? Ну вот на примере выпуска сейчас покажу. Сейчас возьму вот эту часть, стаканчик вытащим. Значит, по сути дела,
Момента два. Первый — это убирать размер на стаканчике. Второй — это убирать размер на клапане, на самом. На стаканчике внутреннюю часть, где упор, ее убрать тяжело, потому что это все-таки стаканчик. А вот залезть уже непосредственно к клапану и сточить у него десятку, это уже представляется возможным. Соответственно, так я и сделал. Снимал, протачивал. Но я конкретно брал вот такую бор-фрезу. И геморрой, конечно, но получилось выбрать эту десятку, 11 точнее даже соток. И все нормально. Короче говоря, победа. Сейчас устанавливаю распред на место, сальники. И пошло-поехало все собирать дальше. Ну, вот такая вот фигня. Так, ребят, смотрите. ГРМ собран. В принципе, все подсобрал. Сейчас кое-что покажу. Ну, в принципе, ничего необычного. Естественно, соблюдать все моменты затяжек. Здесь все стоит, здесь все стоит. Внизу болт колена затянут с моментом 100 ньютонов, доворот на 90. Выжидаем 15 секунд и доворот на 15. Момент серьезный. Поэтому для этого обязательно фиксировать вот такой вот планкой. Вместо стартера вкручивается, вставляется и, соответственно, момент весь держит. Так, ребят, ну что, машина готова. Значит, по работе мотора, в принципе, ну, по клапанам, которые были не в допусках, по сути дела, ну, ничего работы не делалось, поэтому как дренчали, так и дренчат. Вот, поэтому здесь ничего не изменилось. Положительный момент есть по впускному клапану, который я, грубо говоря, уменьшал размер. Давление во впуске стало меньше, соответственно, это помогло. Плюс исключило возможность прогара клапана. Поэтому в этой части есть положительный сдвиг, здесь все нормально. Так, в принципе, в остальном все работает нормально. Сейчас покажу. Сейчас заводим. Надо еще прилепить такую штучку. Ну, стандартная работа фордов, как обычно. Подрянькивает, но ничего не течет. Форсунки промылись. Теперь ездить, смотреть за изменениями. В принципе, все. На этом моя работа закончена. Осталось только маленький штришочек. Так. Все. Ну, на самом деле, если подытожить, то получается, для того, чтобы нормально отрегулировать клапана, нужно снимать головку блока, менять втулки клапанов, менять седла клапанов, выставлять их в номинальные размеры. После этого уже ставить, промерять размеры, заказывать стаканчики, потому что они под заказ. И, соответственно, вот тогда еще можно сделать ГБЦ в заводской размер, как это должно быть. Просто регулировкой стаканчиков на установленном моторе
ну, установленной головки блока, ну, по сути, невозможно. Повезет, если размер будет на там 25, получается, сотых уйдет, тогда еще там стаканчиком можно как-то поиграться, но это вряд ли. Вот практика показала такое. Поэтому вот такая работа получилась. Если видео понравилось, буду рад комментариям, лайкам. Если есть вопросы, задавайте, обязательно отвечу. По мере возможности, конечно. Все, всем пока.